Вы когда-нибудь видели стиральную машину, которой 39 лет? Страны, в которой ее произвели, уже нет. Фирмы-производителя уже тоже не существует, а машинка все еще работает. Представляете, машинка все это время работала в больнице, но в этом году больница обратилась к нам для приобретения нового оборудования, а мы были рады увидеть такой раритет. Это барьерная стиральная машина, а пойдемте покажу, на что ее заменят. Это новая промышленная барьерная стирально-отжимная машина марки Вязьма VB60 на загрузку 60 кг. Мы поставили эту модель нашим клиентам на замену старой и надеемся, что эта машина проработает как минимум 39 лет.